Всем привет, я Игорь Морозов, и мы продолжаем знакомиться с игровыми клавиатурами. И сегодня у меня на обзоре Cougar 600K. И специально для педантов английского языка или для тех, кто испытывает какие-то моральные или нравственные мучения от коверкания английского языка, Cougar. Это предтоповая модель в линейке производителя, и самая топовая считается 700K, но сегодня мы поговорим о более младшей модели. Это мой первый обзор на девайсы этой фирмы, да и, собственно, сам Cougar совсем недавно вышел на рынок игровой периферии. До этого их профиль основной был это корпуса, блоки питания. Ну а как известно, игровая периферия завоевывает рынок сейчас, набирает огромную популярность, и все новые и новые производители выходят именно на этот рынок. Мне, кстати, клавиатура сразу понравилась своим внешним видом, ну и плюс ко всему здесь переключатели Cherry MX, и поэтому, собственно, я и решил взять ее на обзор. Если бы это был очередной, ничем не выделяющийся обычный черный прямоугольник, то я, скорее всего, прошел бы мимо. Но алюминий в оформлении меня всегда привлекал. Итак, Cougar 600K — это механическая клавиатура с переключателями Cherry MX. Мне досталась версия Black. Сам корпус клавиатуры сделан из пластика. Внешняя его сторона выглядит достаточно качественно. Это матовый шершавый пластик. Ну и сверху, как это сейчас модно в дорогих клавиатурах, корпус прикрыт алюминиевой пластиной. Дизайн у клавиатуры я считаю вполне достойный. Он однозначно запоминающийся и выделяется на фоне множества обычных черных клавиатур. Собрана клавиатура достаточно качественно, никаких прогибаний корпуса, скрипов, скрежетов, люфтов я за все время использования тоже не заметил. Cougar 600K подключается двумя USB кабелями. Один для работы самой клавиатуры, а второй для работы USB порта в самой клавиатуре. Это по сути просто USB удлинитель. Из особенностей можно отметить съемную дополнительную накладку для подставки под запястье. Крепится она на магнитах и держится довольно уверенно. Предназначена она, как вы, наверное, догадались, для самых жарких баталий. На нем ваша рука должна увереннее держаться на ВСД-блоке и не скользить за счет прорезиненного покрытия. И также производитель заявляет, что она станет хорошим подспорьем в шутерах, за счет того, что она изменяет положение руки, делая изгиб запястья более анатомичным и в целом расслабляет руку. Хотя я особых отличий в этом плане не нашел. Кстати, эту подставку вы можете установить и справа, под стандартные стрелки. Также из особенностей можно выделить довольно необычные кнопки настройки Repeat Rate. Например, когда в какой-нибудь одной игре вам нужно часто нажимать одну и ту же кнопку, то можно настроить так, чтобы при одном нажатии она давала 1, 2, 4 или 8 срабатываний. Это что-то вроде кнопки двойного или тройного выстрела на игровых мышках. Ну и с правой стороны размещены кнопка управления подсветкой, мультимедийная и кнопка для отключения Win-клавиши. Регулировка громкости производится двумя кнопками, что, на мой взгляд, не очень удобно. Самая лучшая реализация, на мой взгляд, это при помощи валика или ролика. Об этом я говорил в предыдущем обзоре. Ну и пару слов о подсветке. Модель 600K подсвечивается только частично и одним фирменным цветом, оранжевым. Подсвечивается блок VSD и стрелки. У модели 700K уже идет полная подсветка, ну и дополнительный блок макроклавиш. В целом ощущение от работы на клавиатуре довольно положительное. Здесь стоят Cherry MX Black и это более тугие MX Red, которые стоят в моей домашней клавиатуре. Но лично я особо не привередлив в плане переключателей, поэтому мне что Black, что Red почти одно и то же. И в тайпинге, и в играх они для меня одинаково удобны. Подводя итог, можно сказать, что компания довольно успешно дебютировала на рынке игровой периферии. Cougar 600K — это добротный продукт и легко может составить конкуренцию по качеству и по дизайну многим именитым моделям. Но, к сожалению, что касается цены, тут все не так радужно. На данный момент в Москве стоимость ее стартует с отметки в 8000 рублей, что, честно говоря, дороговато для клавиатуры без полной подсветки. Лично мне кажется, что такая цена связана с тем, что компания совсем недавно вышла на рынок, и именно поэтому она не до конца отладила поставки, возможно, и получает комплектующие по не самым низким ценам. Но, конечно, я могу ошибаться. Ну и под конец скажу, что мне понравилось в этой клавиатуре, а что нет. К плюсам могу отнести, безусловно, классный и агрессивный дизайн, переключатели Cherry MX, качество сборки и материалов. К минусам в первую очередь я бы отнес неконкурентную цену и отсутствие полной подсветки, опять же при такой цене, ну и не самая удобная регулировка громкости.
Ну а на этом у меня сегодня все. Если вам нравится игровая периферия и обзоры на нее, то вы можете найти еще больше обзоров в одноименном плейлисте по ссылке в описании. Если вам понравилось это видео, ставьте лайки и подписывайтесь на канал. Всем спасибо за внимание и до встречи в новых обзорах. Всем пока!